Дети войны, вы детства не знали, ужас тех лет от бомбежек в глазах. В страхе вы жили, не все выживали, горечь полынь и сейчас на губах. Дети войны, как же вы голодали, как же хотелось собрать горсть зерна. На зрелых полях колосья играли, их поджигали, топтали, война. Черные дни от пожара и гари, детским сердцам непонятно они, зачем и куда тогда вы бежали, все покидая те горькие дни. Где ж вы, родные мои, отзовитесь, сколько же лет разделяли людей. Дети войны, как и прежде, крепитесь, больше вам добрых и радостных